Расчетная зарплата, которая за, ну, записывается в бюджет, так называемая, да, нарахованная mm -hmm. заработная плата. Но здесь необходимо понимать следующее. Вот все говорят о том, что этот бюджет там честный, какой-то еще уникальный. На самом деле ничего уникального в нем нету. Он, каждый проект бюджета, каждое правительство из года в год, подает под круглым номером, это тысяча, девять тысяч, три тысячи, пять тысяч, номер законопроекта 14 или 15 числа, как это и положено согласно бюджетному кодексу. Самое интересное происходит дальше. Это то, что бюджет не принимается в трех чтениях, согласно специальной норме регламента Верховной Рады, а мы все знаем, и народные депутаты это знают еще лучше меня, до 20 октября первое чтение, 20 ноября второе чтение, третье чтение до 1 декабря. Поэтому очень часто бюджет у нас принимается в трех чтениях резко и может происходить все изменения. Теперь что, что действительно отличает пока что бюджет этого года? Вот у вас был предыдущий слайд, который показывает, что э, заработная плата, именно минимальные социальные стандарты, они увеличиваются в этом году дважды. Да. Вот и э, происходит увеличение пропорциональное, потому что предыдущие правительства делали какую хитрость. Они э, говорили, вот мы увеличиваем, скажем, на 17 или на 20 процентов, ну в данном случае на 16 процентов заработную плату, но мы это делаем в последний месяц, в декабре, фактически либо в конце декабря либо в январе уже. Следующим годом идет выплата. Здесь нужно понимать, по 80 там, приблизительно гривен, идет увеличение в первом полугодии, то есть с 1 мая, и э, потом повышение 1 декабря. И то есть последовательно. Есть, по крайней, то есть, по крайней мере, скажем, оно действительно будет происходить в несколько этапов, и это э, бюджет позволяет делать. Другое дело, другое дело, что сейчас, исходя из тех данных, что есть, невозможно посчитать, действительно ли состоится обещанное повышение на заработных плат, вот те, которые назвал господин Гройсман. Ну, например, учителям на 33,2%. По Почему? Почему? Мы не знаем, как изменится количество учителей раз. А второе, есть а, хитрость. Мы же все смотрим на бюджетную строчку, которая называется Министерство освиты и науки. Но, например, из него с 1 сентября 2017 года уходит статья стипендии, она переходит Министерство. в Министерство социальной политики. И э, вот без детального изучения именно подстрочек, которые, ну вот, не имея электронного доступа к бюджету, например, я не могу понять, действительно ли будет Спасибо достаточно на такое повышение. Да, вот эту роспись, ее, конечно, Вы сейчас необходимо сейчас обратили верить. внимание депутатов на это.